В Мариуполе, запомнился, одна операция, на которой я участвовал днем, но нам дали под сраку противник, и мы откатились, и пацаны зашли ночью. Это вот именно ГРСП. Кстати, кажется, всех, кто тут будет, только я был на, на ней один, и тот днем. Там, короче, мусорная гора, это коалиции Мариуполя, и там зашло, наверное, противников 20-30. И они все просто так вот на бугру, на мусорной горе именно зашкерились, засиделись и нам надо выбивать типа, ее, потому что эта гора, она видит все наши позиции, которые в Мариуполе, которые в самом начале. И мы днем пошли, нам дали там по нам РПГ, дала очередь, короче, и мы откатились, ничего не смогли делать. А ночью вторая группа ночная зашла, и просто эти 20 человек вынесла вперед ногами, и у нас было там 2-300. Ехал в одной машине, в нее попал в тур, пересажусь в вторую машину, я сажусь в кузов, там ранее, человек 12 в кузове сидит под заднее правое колесо попадает мина, колесо трендец, машина трендец, я просто выпадаю из кузова, начинаю бежать в обратном направлении, скорее всего, паника, я это, ну, типа, там не то, что страшно было, там стреляло все. Потом, короче, я бегу в обратном направлении, то есть не на завод, встали, не на Азу стали, а сразу стали, и мне пехотинцы, которые пешком идут, говорят, в другую сторону. Я такой, а, все, понял, разворачиваюсь, бегу в другую сторону, подбирает мне э, белый седан, я сажусь в него, э, сзади сидит на лежит э, еще один товарищ, тоже раненый, короче, э, беспилотник. Э, ему Перебила градом две ноги, вот и он не мог ходить. Короче, я возле его головы сел. Короче, Я говорю, что это нормально, нормально, ты шла. Говорит, тараненый, типа, жутко, наложил, все хорошо. Говорит, ну понял. Короче, мы доезжаем, осталось до завода метров 300 Э, Говорю, мы сейчас будем ехать. Там один мост был разрушенный, бетонный, а справа был металлический. Я говорю, С левой стороны не будет куска, он был металлический, с металлических плит. Я говорю, не будет половину типа, куска плиты. Он говорит, да, только говорит, да, ему просто ложим. Клем, все, падали, машины. Ну, короче, я один выпал. Остальные погибли. Остальные утонули. Да. Короче, это для меня день. Я говорю, может быть, сам с улыбкой на лице, но для меня там, ну, короче, пацаны говорят: ну, мы тебя видели всяким, но таким не видели. Я прихожу, у меня лицо все впаленое, рука вот так вот висит. Как ты выплыл? Я не знаю. Я просто. Я помню одно, что я упал на дно, снял с себя калаш, снял себе каску, снял себя броню, хорошо, что она была на пастахсе. Я просто дошел по дну. дошел на засталь, там мне встретили. Если я не ошибаюсь, даже там фрост был. Мне кажется, фрост и встретил. Та говорит, что ты старичок? Я говорю, да, что там охуяло? Он говорит, ну, я тебя понимаю. Я говорю, да, я что-то... говорит, такого мне жизни не готовила. Он ржет, мы ржем. Он что? Он говорит, тебе туда. Я говорю, я понял. Я выбегаю только с одного здания до Ивака, там, типа, туннель. Я добегаю до туннеля, слышу, сзади летит самолет. Думаю, да, пошел ты уже, уже, уже не уже плевать. Холодный, рука зеленая, там уже не, она не синяя, а просто вот зеленая. Такое чувство, что уже ну, в бодрости. Вот так вот и думаю, тоже, наверное, отрежет, уже плевать на нее. Вот, я просто уже так иду, летит самолет, слышу, пш -пш", а он стрелял нурсами, короче, ракетки. Короче, доезжаю, заезжаю на железяку, это госпиталь, нас устали. Мне там, этот лучший анестезиолог, колет какую-то фигню, я перестаю чувствовать холод, боль. Просто я сижу нормально, думаю, круто. Мне сразу зашили руку, зашили шею, посмотрели ногу, подавали все осколки, которые вытащили с меня. Говорят, ну, Бывай здоровый, полежи чуть-чуть, можешь. Типа, и, если хочешь тут оставаться, можешь возвращаться к своим. Я говорю, я своим. Я по рации выхожу на своих. Ко мне приезжает э -э, наш зампотех. Говорит: собирайся, поехали к ну, Приезжают, там все наши, смотрят на меня, говорят: А что с тобой? Я говорю, дай, не, не, не. не поверите. Не поверите. Такого. Ну, я не ожидал. Мужик был, если я не ошибаюсь, назвадеец. Просто, насколько было давление именно эмоциональное. Он просто шел, и возле. Если не ошибаюсь, в районе ж вокзала Мариуполя, он просто идет, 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 э, с, с автоматом, со виня начинается просто стрельба, э, все взрывается, самолеты, артиллерия, э, корабли. Он говорит, все я так не могу. И да. мы такие, ух ты, <с... <с...> он говорит, ничего себе. <с>... Да, и мы такие, ну, короче, некоторым тяжело передается война, но я понимаю, потому что это война, и типа я уже с этим свыкся. Тут уже типа чернуха, черный юмор в моей профессии, это уже должно быть одно целое, потому что без него, оно уже будет психологически тяжело.